Я киевлянин, приехал отстаивать свою точку зрения. Мы хотим нормально жить, чтобы наши дети видели будущее. Получилась ситуация такая, что я пришел сюда 1 декабря. Я присутствовал на Банковой, я находился во время всех этих событий. Я видел избиение беркутов, я видел женщину с переломанными ногами, видел репортеров, которые были сильно избиты. С этого дня началось противостояние. Янукович своей кровью Янукович нашей крови пытался как-то придержать свою власть. Но это, к сожалению, ничего не вышло. Я расскажу о последней ночи, которая произошла с 20 на 21 число. В нашем районе, на здании Кабинета Министров, со стороны Грушевского здания, которое находится, и за банковой новостройкой сидели 4-5 снайперов. Также шестой снайпер находился в районе отеля Украины. Последние убиты, которые я знаю. Это был молодой парень, при уходе в Октябрьский дворец, выстрелил в глаз. Перед этим, где-то часа в два дня, был убит, где-то ему где-то около 30 лет. Ну, не убит, но ранен в легкой. Не знаем его будущее. Прошлое, там, я не знаю тоже, кто он. Он был ранен, когда он нес покрышку. Снайпером именно на новостройке, которая находится на Банковой. Также вечером начался обстрел, и постоянно он проходил нашей нулевой баррикады. Нулевая баррикада – это там, где стоят шины. Мы готовы были принять на себя первый удар, потом я бы людей отвел бы, уходил бы, понятное дело, что последний. Люди были брошены на баррикады без ничего, без кассы, без бронежилетов. Там не было никого, кто бы мог бы руководить этими действиями. Я на себя взял такую организацию. Я обеспечил людей касками, бронежилетами, обеспечил питанием, но все это проходило, конечно, под обстрелами снайперов. Люди, когда носили брусчатку, чтобы заложить в ту первую баррикаду, которая перед нами стояла, за нашей спиной стояла, их обстреливал периодически снайпер до трех часов утра. Где-то в районе с трех до полчетвертого прекратился обстрел. Также в нашу сторону бросались шумовые гранаты. Скорее всего, это то ли из гранатомета, то ли из чего-то еще, потому что близко к нам нельзя было подойти. А это расстояние где-то порядка 50 метров бросали шумовые гранаты периодически в нашу сторону. Знаю то, что снайпер, который находил... Знаю то, что, вернее, на десятом этаже при пожарной лестнице кто-то освещивал наши баррикады, давая снайперу понять, где мы сидим. Мы несколько раз просили этого человека потушить этот луч. Я ходил вниз в Украину. Я попросил ребята, они поднялись наверх, после этого прекратилось. Это где-то было в районе двух часов ночи. Что еще рассказывать?